первая сессия. И мы вначале с вами, с вашего разрешения, помолимся благодарственным молебень того депутатского корпуса, который работал на благо нашего города. И молебень перед началом всякого благого дела для того депутатского корпуса и новых мэра, которые сегодня мы попросим с вами покровительство Богородицы, чтобы она своей милостью помогла всем нам, нашему городу, даровала ему процветание, любви. Все это будет зависеть от каждого из нас. Каждый из нас, если может, частичку любви и сердца в наш город, то я думаю, что мы достигнем очень большого и великого И наш город. И так великий и славный, он пославится еще больше. А в сегодняшних условиях особенно сложно. Наш СОЗЫВ принимал все возможные усилия, чтобы обеспечить работу всех сфер жизнедеятельности, и мы сохранили в городе, самое главное, это порядок и спокойствие. Угу. Сегодня совет обновился, пришла новая команда. Седьмому СОЗОВу искренне желаю успехов командной работы работать слаженно на благо нашего города и его жителей. А сейчас я хочу слово передать председателю городской избирательной комиссии Татьяне Федоровне Рачицкой. Пожалуйста. Гіна Калу Федорівну, міським головою міста Білгорода Дністровського. В цієї миті, відповідно До пункту 2 статті 46 перший, пункт 1, статті 42 закону України про місцеве самоврядування в Україні починаються повноваження міського голови міста Білгорода Дністровського Одеської області Гіна Алли Федорівні. Для прийняття присяги прошу новообраного міського голову, Алла Федорівна піднятися на трибуну. Вітати присягу я діна кала федоровна. О, треба я їна ала федорівна усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити в громаді та народу України. Неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Мэр сразу перехватил инициативу и решила вручать вместе с головой ТВК посвящение. Нина Андреевна.